Всем огромный привет! Сегодня мое видео о сборе и заготовке соцветий черной бузины. Очень много существует лекарственных растений, которые способны принести немало пользы здоровью человека. Черная бузина – это одно из них. В ней содержится невероятное количество витаминов и минералов, дубильных веществ. Перечислять все не буду, не хочу забирать ваше время. Кому интересно, всегда можно почитать в гугле. Самые важные ее свойства, из-за которых я обязательно заготавливаю черную бузину каждый год, это то, что она является натуральным жаропонижающим средством, имеет сильный противовоспалительный эффект, помогает избавиться от сильного кашля, разжижает мокроту, то есть очень хороша, особенно при любых бронхолегочных заболеваниях. Имеет хороший успокаивающий эффект, поэтому как добавка в травяные сборы и чаи самое то. Только ради этих свойств эти замечательные цветы стоят того, чтобы возле них просто так не пройти мимо. Так что не упустите момент и обязательно заготовьте. Собираю соцветия бузины обязательно в солнечную сухую погоду и лучше всего в первой половине дня, так как в это время в цветах находится наибольшее количество полезных веществ. И еще важным есть то, что собираем в отдаленных от дорог местах и, конечно же, такие цветы не моем. Сегодня поделюсь двумя способами заготовки этих полезных соцветий. Первое – это сироп без варки. Все полезные вещества сохраняются наилучшим способом, и приготовлю вкусный цветочный квас с добавлением цитрусовых. Для того, чтобы приготовить сироп без варки из соцветий, нужен или мед, или сахар. В данном рецепте я буду использовать пол-литровую банку меда растопленного и пол-литра сахара. Расчет простой: на 3-литровую банку соцветий черешки обрезаю, вот эти грубые, хотя это и не обязательно, я вам скажу, делать, потому что в них тоже содержится большое количество веществ полезных, и пересыпаем или сахаром, или заливаем медом. Часть соцветий я обрезала, вот эти самые краешки, вот самых грубых черешков, а самые такие мелкие, тоненькие я оставляла. С первого раза утрамбовать много соцветий у нас не получится, поэтому все соцветия буду добавлять в 3 приема. Дальше я постепенно все расскажу. Суть приготовления этого сиропа – это то, что на 3-литровую банку сиропа без варки мы должны отправить или литр сахара, или литр меда, или же, как в этом случае, пол-литра меда, пол-литра сахара. Вот моя банка уже практически заполненная. Все соцветия, во-первых, сока мало, сиропа у нас получится уж не такое большое количество, это не огурцы и не помидоры. Вот в таком виде, видите, не растворенный сахар, не растворенный мед, он весь внизу банки. Отправляю такую банку на подоконник, на теплое солнечное место. И теперь, когда прошли одни сутки, смотрим. Соцветия немного утрамбовались, образовалось немного такого сиропа на дне, поэтому я еще утрамбовываю доверху банку. Сколько у меня помещается соцветий, столько я и укладываю их. Вот смотрите, там на дне еще и нерастворенный мед, и сахар. Это так должно быть, ничего страшного. Укрываю крышкой, переворачиваю банку вверх дном. Крышка должна быть плотно закрывающаяся, капроновая. Под низ ставлю тарелку, потому что может выделиться небольшое количество сока. И в таком положении оставьте хотя бы на полсуток в таком положении, чтобы сахар, мед могли распределиться равномерно по банке. И в теплом месте выделится еще большее количество сока, и вот этот мед все разойдется. Вот посмотрите, прошло 2 суток. Банка стояла на подоконнике, снова она
пустила еще больше эти соцветия сока. Если посмотреть в банку, вот там видно пузырьки. Этот сироп будет бродить, ну, по принципу как вино, но не совсем вино. Вот видите, там пузырьки, и больше половины банки уже образовалась сока. Мед весь растворился, и я снова утрамбовала соцветиями бузины. Теперь я уже не показывала, упустила этот момент, когда прошли третьи сутки, чтобы не затягивать видео, поэтому вот на третьи сутки я третий раз, получается, укладываю все соцветия. Вот сока уже этого из цветов, сиропа выделилось довольно такое большое количество, практически доверху банки. Вот когда я утрамбовываю, очень хорошо видно. И теперь, получается, мы в 3 этапа укладывали соцветия в банку. Ничего не варим, ничего не готовим. Сироп просто стоит 2 месяца на подоконнике. Там будет происходить такой небольшой процесс как бы брожения. Когда все успокоится, через 2 месяца такой сироп только будет готов. То есть ему надо время. Все это время банка находится на подоконнике, на теплом солнечном месте. По истечению 2 месяцев хорошо взбалтываем эту банку, переворачиваем и сливаем сироп. Такой сироп храним в темной посуде, ну, в бутылочках можно от сиропов, от вина, в темном месте. Не обязательно хранить его в холодильнике, так как там уже ничего не закиснет. Просто переливаем вот такие бутылечки и пользуемся. Принимаем при сильном, например, кашле или бронхолегочных заболеваниях. Это по 1 столовой ложке 3 раза в день. Если вы не готовили такой сироп, попробуйте обязательно. Несложно готовится, но очень эффективные средства, особенно при бронхолегочных заболеваниях. И теперь приготовим квас из соцветий бузины. Вот собрали мы соцветия бузины, ну тут веточки не нужны, поэтому я буду их срезать. Из расчета на 10 литров воды нужно 150 граммов вот таких прекрасных, замечательных соцветий. Если посчитать, то это где-то получается 15-20, ну смотря по величине этих соцветий, 15-20 штук. Нужен еще 1 лимон и 1 апельсин, который я хорошо помыла, и ровно килограмм сахара из расчета на 10 литров воды. Апельсин помыт хорошо, разрезаю кубиком, просто так, чтобы он чем поскорей отдал все свои ароматы в наш будущий замечательный напиток. Точно так же и с лимоном. Нарезаю лимон тоже небольшим кубиком. То есть никакую лимонную кислоту, ничего я не добавляю. Натуральный цитрусовый вкус. Лимон придаст кислинку, апельсин тоже. И вот этот будет приятный цитрусовый аромат в цветочном квасе. Очень хорошее сочетание. Обязательно попробуйте. Готовлю такой квас или в 10-литровом бутле, или можно готовить в обычном ведре, но только с плотно закрывающейся крышкой. И теперь дальше взвешиваю соцветия бузины, отправляю их в бутыль вместе с лимоном, апельсином. Килограмм сахара заливаю литром кипятка для того, чтобы сахар растворился. Горячим такой сироп я туда отправлять не буду, чтобы сохранить максимально все витамины. Поэтому сюда я сейчас долью литр холодной воды. И теперь теплый сироп я заливаю в бутыль к соцветиям и лимону и апельсину. По желанию можно еще добавить такую горсть изюма. У меня закончился, поэтому этот раз будет без изюма. Бутыль я оставила на 3 суток, и когда прошло 3 дня, я процеживаю этот напиток и переливаю в бутылки, но где-то сантиметра 3 не доливаю.
Через 2 недели такой квас будет готов. Можно его пить. А если вы оставите такой напиток подольше, то через 2 месяца он будет напоминать шампанское с приятным цветочным вкусом и цитрусовым ароматом. Надеюсь, что это видео было вам интересным и полезным. Если это так, не забывайте оставлять свои комментарии, подписываться на мой канал. Не забывайте нажимать на колокольчик, если хотите быть в курсе моих новых интересных видео. Ну а я с вами на этом прощаюсь. Всем пока и всем до новых встреч. С вами была Виктория.